Компания «Печной царь» успешно завершила монтаж печи компании «Астов» модели КУП ПК-4581. В процессе установки специалисты учли все требования по безопасности и эксплуатации, гарантируя долговечность и надежность конструкции. Монтажные работы включали подготовку основания, проведены замеры и выровнена поверхность для установки, установлен защитный слой для предотвращения перегрева пола. Далее была произведена сборка и установка печи, установлены все необходимые компоненты и детали, обеспечивающие стабильную работу печи. Прокладка дымохода включала установку и герметизацию дымохода, проведены тесты на герметичность и правильность работы дымоходной системы. На финальном этапе была проведена проверка всех соединений и узлов на предмет отсутствия утечек, включая регулировку температуры и подачу воздуха. Все работы были выполнены в срок и с высоким качеством, что позволяет гарантировать надежную и эффективную эксплуатацию печи «Астов» модели КУП ПК-4581 на долгие годы.